горит, земля трясется, дерево падает. Опа! Вон, видишь, где? Ну да. Вон, видишь наклон дерева? Нет. Женя, смотри, ничего не видно. Ничего. Да, ничего не видно. И дерево писает, давай, падай, детка. Падай. Это я, А, глянь, видишь, машины остановились специально от дождя. Кошмар, пески. Пиздец. Охуеть можно. Ой, бля. Вы чокнутые, остановись. Машина ебашит, им похуй вообще. Ой, блядь, град пошел. Град пошел. Мы подохнем все, круто! Куда ты пойди? Глянь сюда, вниз, смотри. Я снимаю. Охренеть! Это град. Это не смешно, да. Глянь в лес, там вообще ничего не видно. Там что-то упало, смотри. Видишь? А? Видишь? А, дерево упало, да. Да. Бедные бабушки стоят вон там. Где? Вон они. Глянь на крышу, чекни крышу, смотри. А, да, ой, блин. Ну ветер. Не, лучше не выходить сейчас, это сдует сразу. Самое главное машины. С детьми примерно. Не надо, Ваня, не рискуй, сдует сразу. Глянь на крышу. Крышу. Ваня, не надо, бля. Глянь на машину. Женя сдувает, смотри. Я знаю, что сдувает. Глянь, даже машины не останавливаются. Одна только остановилась. Они переходят дорогу, все, они переходят, они стоят. Вот крыша, глянь на крышу, это капец. Это капец. Ваня, не рискуй жизнью, у тебя еще дыши. Самое главное здание. Мою. Попробуй встань туда, пробуй. Я не хочу. А вы говорите, ветер потует, дождь подушит, ветер, ой, пожар. Он не потушит, ветер сильный, раздувает. Это самое, говорили, этот ветер, который... Стихает. Ветер, да. Я боюсь, что у нас сейчас на даче творится. Яблонька бедная. Хотя нет, не кончается. Сейчас опять. Так, Гром, Гуляй, глянь туда, там уже море. Да, там яма. Там море уже. Подожди, сейчас море будет. с нами. Форлика. Блин, надо было с собой все-таки лодку брать. Правда. Смогу. Глянь, на машину едет, но вроде мимо. Какие машины Вот, сейчас? смотри, дым. Раздувает ветер. Ну, я же говорю, что не Там потушился. нет. Это за деревьев, как бы кажется, дым. Это дождь идет. Нет. Смотри. На облака. Ну, это туча. Самое Да не плохое, туча. сейчас могут деревья попасть. Да, на Маша. машину. Вот это жопа будет. На... Смотрите, дерево как наклонено. Она упадет.